Дорогие братья и сестры, дорогая церковь, я всех хочу приветствовать, Христос народился. В этот утренний час, я думаю, что каждый, который познал Иисуса Христа, очень радуется. Почему? Потому что в, те, в то далекое время спустились ангелы и возвестили, что великая радость сейчас для вас, радуйтесь все, ибо родился с в городе Давидовом э, сын Божий, то есть пришел Господь, сам Господь в Иисусе Христе пришел на эту землю, чтобы совершить спасение. И если взять и посмотреть и задуматься над этим моментом, то мы видим, конечно, что по описанию, что если израильский народ, народ Божий, они ждали Мессию, они ждали это спасение может быть не до конца понимали как оно должно быть совершиться и как оно это все произойдет они не знали, но они ждали, потому что они изучали писание. Но что касается по отношению к язычникам к нам, то мы даже мы, мы даже не ждали этого спасения не задумывались, потому что, в те времена язычники поклонялись иным богам, служили другим богам и никогда, может быть, и не слышали о настоящем истинном Боге. И поэтому для нас должна быть величайшая радость в этом, что в свое время каждый услышал об этом спасении и получил это спасение через веру в Иисуса Христа. И вот почему нам нужно особенно радоваться в эти дни и во все дни нашей жизни. И я не, не, не хотел сегодня много говорить от себя, потому что много сказано в Писании. И хотелось просто поделиться местом Писания, которое записано в Евангелии от Луки в первой главе с 26 стиха. Хотелось напомнить нам всем, как Господь совершил свое спасение и как Он послал Сына Своего. В шестой же месяц послан был ангел Гавриил от Бога в город Галилейский, называемый Назарет, к Деве, обрученной мужу именем Иосифу из дома Давидова, имя же Деве Мария. Ангел, войдя к ней, сказал, радуйся благодатная, Господь с тобою, благословенна ты между женами. Она же, увидев его, смутилась от слов его и размышляла, чтобы... Это было за приветствие, и сказал ей ангел, ⁇ Не бойся, Мария, ибо ты обрела благодать у Бога ⁇ И вот, зачнешь во чреве и родишь сына, и наречешь ему имя Иисус, он будет велик и наречется сыном Всевышнего. И даст ему Господь Бог престол Давида, отца его, и будет царствовать над домом Иакова во веки, и царство его не будет конца. Мария же сказала ангелу, «Как будет это, когда я мужа не знаю?» Ангел сказал ей в ответ, «Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит тебя, посему рождаемое Святое наречется Сыном Божиим. Вот и Елизавета, родственница твоя, называемая неплодною, и она зачала сына в старости своей» и ей уже шестой месяц, ибо у Бога не останется бессильным никакое слово. Тогда Мария сказала, «Сераба Господня, да будет мне по слову Твоему». И отошел от нее ангел. Став же Мария в одни сии, с поспешностью пошла на горную страну, в город Иудин. И вошла в дом Захарии, приветствовала Елизавету, когда Елизавета услышала приветствие Марии, взыграл младенец в чреве ее, и Елизавета исполнилась Святого Духа, и воскликнула громким голосом, и сказала, «Благословенна ты между женами, и благословен плоть шрева твоего. И откуда это мне, что пришла Матерь Господа моего ко мне? Ибо когда голос приветствия твоего дошел до слуха моего, взыграл младенец радостью Вочревым моем и блаженно уверовавшая, потому что совершится сказанное ей от Господа. И сказала Мария: Величит душа моя Господа, и возрадовался Дух мой о Боге Спасителе моем, что презрел Он на смирение рабы своей, ибо отныне будут ублажать меня все роды, что сотворил мне величие сильный и свято имя Его и милость Его в роды родов к боящимся Его, явил силу мышцы Своей, рассеял надменных помышлениями сердца их, не изложил сильных с престолов и вознес смиренных, алчущих исполнил благ, ибо, и богатящихся отпустил ни с чем, восприял Израиля отрока своего, вспомянул милость» как говорил отцам нашим к Аврааму и семьи его до века. Прибыла же Мария с нею около трех месяцев и возвратилась в дом свой. Очень благословенное место, и здесь детально рассказывается, как Господь через ангела посетил эту смиренную девушку, и в этой смиренной девушке, он наш, через нее, он увидел, увидел ее достойной в том, чтобы родился через нее Сын Божий, младенец, чтобы через рождение через нее пришел в этот мир, и чтобы подарить всем нам спасение, и всем тем, которые не ждали но все-таки Господь настолько показал свою любовь ко, всем, ко всему человечеству, потому что хоть народ израильский и избранный народ, но все люди это творение Божие, и Господь очень любит свой народ и любит все, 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 все свое создание. И в этом великая милость для нас, дорогие друзья, что Господь послал свою милость, свою любовь, и Он призывает нас к тому, чтобы мы тоже были, были тоже, как его дети, имели любовь, взаимопонимание, чтобы стремились к добру, чтобы исполнять Его волю и чтобы получить Его спасение и дойти до той вечной отчизны, которую Он уготовал, чтобы там в вечности славить имя Его Святое. Давайте будем Его славить в нашей жизни не только словами. Если бы, если бы Иисус Христос, я так задумался, если бы Иисус Христос только говорил красивые слова, когда Он присутствовал здесь на этой земле, но не творил добро, не творил любовь, не показывал любовь на деле ко всем людям, то, наверное, я не думаю, чтобы он получил признание, такое уважение от людей, от тех учеников, которые следовали за ним, которые видели в нем неподдельную любовь, которую он показывал на деле. И он призывает нас, нас, познавших его, чтобы мы имели ту, ту неподдельную любовь ко всем людям, а особенно к нашим братьям и сестрам, как есть такое местописание, где говорится, что как же ты говоришь, что любишь брата, э, любишь Бога, а брата своего ненавидишь, который которого ты видишь сейчас рядом? Поэтому, дорогие братья и сестры, давайте вооружимся той мыслью, чтобы быть похожими на нашего Иисуса Христа, который родился для нашего спасения. Аминь. Прославим его в молитвах. Аминь.